Ну вот расскажите нам вначале, как вы попали в Египет. Ух, it's a long story. Это длинная история, но я не буду очень длинно рассказывать. Дело в том, что я в Египет приехала просто на духовный ретрит, так сказать, всего лишь на 10 дней духовного ретрита, и потом 12 дней я хотела отметить солярный Новый год свой. У меня как раз заканчивался ретрит, и в следующий день у меня день рождения, и по астрономическому календарю 12 дней захотелось мне отметить 12 дней солярного Нового года своего. И вот эти вот 22 дня, 3 недели, я думала, что я прилечу в Египет, и вот я и буду здесь жить. И первые 10 дней со своей духовной наставницей мы жили в Ильгуне, она сняла там красивую виллу. То есть для меня Египет это была красота, это море, это солнце, это пальмы, цветочки, растения, красивые здания. И на третий день я говорю своему учителю, говорю: Маша, а я хочу здесь остаться жить. Хочу остаться жить. Она говорит: оставайся. Я говорю: как? У меня же там вся жизнь там, на Камчатке. И у меня обратный билет есть. Она говорит: ну и что? У нас есть такие, которые приезжают с обратным билетом, но остаются здесь жить. А ты, говорит, сдай билет. А он у меня был невозвратный. Но, в общем, я и билет не сдала, и не улетела никуда. И так до сих пор эти 3 недели уже вот 3-й год длятся. И мне нравится здесь очень. То есть, получается, вы здесь 3 года, да? 3-й год, да. 3-й год. Да, больше 2 лет. В октябре 2023 года я сюда приехала. И вот уже, получается, 3-й год я здесь. И что вас так зацепило? Оказалось, что мне очень нравится арабский язык. Он очень похож на язык света. Это один из вообще самых первых древних языков на всей планете. И я, когда его слушаю, у меня какое-то волшебство внутри случается. Как будто у меня переключаются какие-то внутри нейроны, переставляются. И я понимаю, что я как будто бы не вот в этом мире, не здесь и сейчас, да, не в современном мире, а я где-то в другом измерении вообще. Такое ощущение, что я возвращаюсь сама к себе, к своим истокам. Кто я, откуда я, почему я вообще живу на этой планете, что меня привлекло в Египет, пирамиды. А пирамиды очень похожи по строению с вулканами, которые на Камчатке. И везде, где я была в других странах и в других городах, я везде искала вулканы, но их не было. А здесь я поворачиваюсь, и сопки, вот эта вот иллюстрация, да, очень похожа на тот же пейзаж, как у нас на Камчатке. Пирамиды, вулканы. Я даже сравнивала, что вулканы – это сила Земли, а пирамиды – это сила космоса. То есть это что-то неизвестное и непонятное. До сих пор никто не знает, как эти пирамиды вообще были построены. И очень много вариантов, что это неземные цивилизации построили. То есть кто-то из космоса прилетел, построил. А вулканы – это строение Земли. То есть Земля, когда лава вырывалась наружу, она как раз образовывала вот эти высокие сопки. И поэтому для меня это небо и земля, да, это космос и что-то такое более приземистое, более материальное, да. И просто я здесь дома. Мне как-то мама позвонила и сказала через год, позвонила, говорит: дочь, возвращайся домой. Я говорю: мам, а я дома. Там, где я, там мой дом. Все, мой дом везде, там, где есть я. Да вы что? То есть тут у вас получается, как бы, как это я называю, раскрывается какая-то сила. Да. Египет да. раскрывает таланты, вы знаете это? Да, согласна. А вы чем занимаетесь? Я здесь занимаюсь построением матрицы судьбы. То есть это метод трансформации личности, с помощью которой можно познать себя, нырнуть вглубь
и узнать, кто же я на самом деле. И вот с помощью как раз энергии Египта, с помощью энергии вот этой пустыни, этой земли, пирамид и энергии даты рождения нашей, наших цифр, наших имен, потому что нумерология, она связана не только с цифрами, но и с буквами. И каждой букве соответствует определенная цифра. И мы рождаемся изначально в матрице, в базовой матрице, которая содержит именно дату рождения нашу. Это наш энергетический базовый код. И с помощью этого кода мы можем построить карту жизни своей и можем узнать, какими мы обладаем талантами, способностями, вообще кто мы такие, какая наша сила, для чего мы пришли в этот мир. Анна, как на ваш взгляд, для чего женщины приезжают в Хургаду, вот в Египет? Почему они вот тут остаются? А здесь очень много женской энергии, которая пробуждает в женщине истинную женщину. И у меня аж мурашки бегут по телу. Очень много женщин приезжает, которые устали от отношений, в которой постоянно идет борьба, где мы постоянно воюем за свое место, где мы постоянно пытаемся доказать, что мы женщины. А сюда, когда мы приезжаем, мы начинаем чувствовать, что мы женщины. Но просто те женщины, которые привыкли жить в мужских энергиях, они не понимают, как это жить в женских энергиях. И общаясь здесь с другими людьми, посещая храмы женские, да, храм Исиды, самый известный храм, там как раз происходит пробуждение женской энергии, пробуждение кундалини, энергии кундалини и раскрытие всех чакр по очереди. Они раскрываются, и тот же самый сфинкс, он раскрывает чакру третьего глаза, то есть открывается ясновидение, яснослышание, яснознание. А чаще всего, быстрее всего это открывается у женщин. Поэтому их и привлекают и пирамиды, и храм Исиды, и сфинкс. И им хочется побольше быть в этих состояниях. Некоторые остаются, а некоторые уезжают, потом опять возвращаются, потому что, уезжая в Россию, как будто бы они забывают, как это быть женщиной. Они возвращаются в свое предыдущее состояние и опять в нем начинают бороться, жить через достигаторство, через потребление какое-то, через «я должна», «я не могу отказать», «мне нужно быть хорошей девочкой». А ты сюда приезжаешь, ты просто есть женщина, просто есть. И египетские мужчины вообще, в принципе, изначально, они настроены на то, чтобы оберегать женщину, заботиться о ней. Но у них есть подмена понятий, что такое забота и что такое охрана. То есть они могут посадить ее в эту клетку, да, и ему кажется, что он ее охраняет. А она же не говорит ему, как меня охранять. Она ему не говорит, как меня защищать. То есть мы здесь учимся разговаривать и с самой собой, и объяснять миру, как это жить вот в таком состоянии женском, да, как меня защищать, как мне комфортно быть рядом с мужчиной, как мне комфортно быть самой собой, как вообще я могу честной быть самой собой, да, и вот через я-сообщение объяснять, что мне вот это приятно, а мне вот это неприятно. И когда мужчина слышит, и если он хочет, если он любит эту женщину и хочет, чтобы она была рядом с ним, он начинает меняться вместе с ней. То есть борьба происходит именно между двумя мужчинами, когда женщина в мужских энергиях. А когда она в женских энергиях, то и мужчина хочет ее просто вот поднять на руки и нести ее как Бог на руках. Судя по тому, что мне рассказывали женщины, тут катастрофический процент абьюзеров. А кто такие абьюзеры? Мы же сами себя абьюзим изначально. Мы сами себе запрещаем что-то, мы сами себе не разрешаем. То же самое мы обещаем себе: завтра я начну худеть. А когда завтра начинается? То есть мы сами себя обманываем. А мужчины нам показывают наше внутреннее состояние. Наш внешний мир – это же проекции нашего ума, нашего сознания. И тот опыт жизненный, который в нашей голове,
он проецируется наружу. И мы притягиваем тех людей, которые с нами в одинаковых вибрациях. И если мы внутри себя ограничиваем в чем-то, то к нам приходят люди, которые начинают нас ограничивать и начинают нам показывать, что посмотри, ты сама себя ограничиваешь. И когда мы видим в себе так, а что я себе запретила? Я захотела мороженку, но я себе запретила, да. Я захотела пойти купаться на море, но я себе запретила, потому что мне там надо работать, допустим, да. И в результате что получается? Я себе запрещаю. А что это? Это и есть абьюз. То есть я сама себя абьюжу. Я знаю вот много женщин, которые приехали сюда на постоянное место жительства. То есть они сбежали, другими словами, от семьи, которая их постоянно напрягала, от работы, которая высасывала все ресурсы, от непонятных коллег, от непонятного окружения. И многие здесь вот как-то нашли некое спокойствие, отдушину. А потому что они нашли себя. То есть получается, все, что мы часто делаем в нашей жизни, нас уводит от нас, да? Да, да. Мы теряемся. То есть когда мы живем для мужа, для детей, для родителей, в результате мы живем чужую жизнь. Мы живем жизнь мужа, жизнь детей, жизнь родителей. Там мы всегда рубаха-парень, готовы помочь своим друзьям, коллегам, соседям. О себе. Мы о себе забываем. Мы себе помогаем. Когда мы последний раз помогали себе? А вот кто, получается, нас учил? Все фильмы в Советском Союзе, это где женщина жертва. Мультики типа «Старик и море», где нарциссическая старуха его доставала всячески. «Аленький цветочек», где там женщина своей любовью пыталась вылечить чудовище. «Иванушка-дурачок», где почему-то принято смеяться с открытого, добродушного парня, где продвигается абьюз, где хитрый и мерзкий тип считается типа «Вау, какой интересный». То есть была очень жесткая подмена ценностей. «Москва слезам не верит», где абьюзер и жертва. Вот это все нам показывали на протяжении многих лет. А теперь вот как женщинам научиться и еще какую-то часть жизни прожить счастливо? Очень интересный вопрос. Да, что такое тело? Это биоробот, биологический робот. Что такое мозг? Это биокомпьютер, это нейронные связи, нейронные сети. И мы живем как раз-таки по тем программам, которые нам закладывали с самого нашего рождения. Вот ребенок рождается, ему сразу программа: так, ты Аня, ты девочка, ты моя дочка, я твоя мама, вот это твой папа. А как жить надо? Сюда не ходи, снег башка попадет, да? Здесь горячо, нельзя, не трогай. А где нельзя, туда всегда хочется. Почему нельзя? Что такое нельзя, да? И вот эти программы, они нарастают в нашем мозгу, и мы, получается, на автомате живем, не зная, почему мы так живем. И когда ты выходишь из этих программ, ты понимаешь, что ты жил в иллюзорном мире, в мире иллюзий. Тот же самый страх – это тоже иллюзия. Что такое страх? Это эмоция. Откуда она берется? От незнания, какая-то неопределенность. Я не знаю, что там, поэтому мне становится страшно. Или я уже там была, поэтому мне страшно. Но когда мы еще раз попробуем, где страх, как говорится, там и наш рост, да? Мы еще раз пробуем, только с другим состоянием. Мы идем в состоянии не «мне страшно», а вдруг получится, а вдруг я смогу. То есть нам что родители чаще всего говорили? Туда не иди, у тебя не получится, да? Туда не иди, там страшно. Или я уже там была, тебе там нечего делать. Ну так это она была, это она пробовала. Я привожу такой пример, что вот мы идем по тропинке несколько человек, и вдруг перед тропинкой большая-большая яма. И все эти несколько человек будут одинаково эту яму обходить? Нет. Один перепрыгнет, другой, наоборот,
спустится в яму и поднимется наверх, третий обойдет вокруг, четвертый положит дощечку. То есть каждый идет своим путем, со своим жизненным опытом, со своими желаниями, со своими знаниями, со своей уверенностью, чего он хочет в этой жизни. И когда мы идем в свой страх, что такое страх? Это показатель того, что там есть какой-то рост, какое-то развитие. Чем больше мы боимся, тем больше мы сидим в своей маленькой клеточке в зоне комфорта, опять же, сами себя посадили в эту клетку, и все. И мы не знаем, что там за этой дверью, да? А когда открываем и идем туда, и мы видим, что мы можем больше, чем мы могли до этого. И страх уже не такой страшный на самом деле. А еще я недавно открыла такое понятие интересное – клетка, да? Что такое клетка сама по себе? Если задаешь вопрос, вот что для тебя, например, клетка? Клетка для меня, какое-то ограниченное пространство, Вот, из то есть которого чаще, я не да, могу выбраться. чаще всего клетка – это ограниченное пространство. Но ведь клетка – это материал, из которого строится наше тело. И какая твоя клетка? Она ограниченная или она имеет расширенные возможности? Клетка имеет свойство делиться, и она увеличивается, расширяется. То есть все зависит от того, из каких клеток состоит твое тело. Они ограничены, эти клетки, или они имеют свойство расширяться, размножаться, увеличиваться. И ты получаешь больше в этой жизни в результате, чем мы сидим вот в одной клетке, и мы не знаем, куда нам идти и зачем нам идти, а там страшно, я не могу туда пойти. Понимаешь? Как интересно. То есть, если, допустим, у женщин будут вопросы, как научиться быть женщиной, как быть более счастливой, к вам можно обращаться. Я правильно понимаю? Да, я работаю с женщинами, которые прям совсем вообще потеряли себя. Просто я не знаю, что мне делать, я хочу умереть. Да, и плюс еще наше тело, оно же с нами тоже разговаривает. И когда мы не понимаем, что за ситуация к нам пришла, что мы в этой ситуации должны увидеть, нам эти ситуации приходят все больше и больше и больше снежным комом. И если мы уже так не понимаем, то начинает с нами вступать в разговор тело. И начинают либо болезненные ощущения, либо серьезные болезни, да, болезни, которые называются смертельные, да, рак, СПИД, либо ломается у нас какая-то часть тела ломается. Сейчас ко мне женщина обратилась, у нее копчик поломанный, то есть копчик – это центр, это наш центр. И когда мы не знаем, кто мы выпадаем из этого центра, и вот она жила для своих детей, для своего мужа, для своих родителей. И вот она сейчас лежит дома с поломанным копчиком, и она плачет от того, что я не знаю, кто я, зачем я живу в этом мире, за что мне это все. Люди чаще всего спрашивают, за что мне это все. А тут нужно немножко перевернуть вопрос, что мне нужно увидеть, что мне показывает мое тело. И тогда приходит другой ответ. Мое тело мне показывает, что я сама себя игнорирую, я сама себя не люблю, я сама себя не ценю. Поэтому и вокруг меня люди такие, которые меня не ценят, игнорируют и пользуются мной, потому что я не понимаю, кто я. Я думаю, что я должна всем все раздавать, поэтому все и берут. Анна, а вот с какими самыми частыми вопросами к вам обращаются женщины в данный момент жизни? Вот как раз со страхами тоже обращаются. Мне страшно идти во что-то новое. Вот я сейчас работаю по найму, да, а я сдала экзамены на массажиста и на косметолога. Я бы хотела открыть свой бизнес, но мне страшно. И мы начинаем работать. Откуда страх? Зачем он ей? О чем он ей говорит? Что это за программа? Мы переписываем программу из негативной в позитивную. Страх пропадает, у человека появляется мотивация, она уже хочет идти. И тут же ей ситуации появляются такие, чтобы она быстрее пошла в это дело. То есть приходят люди, которые предлагают ей помещение,
Либо она видит это помещение где-то в интернете. Ой, вот это помещение мне нравится. И она еще начинает сама с собой работать и сама себе заказывать. А я хочу помещение недалеко от дома. И ей приходят несколько вариантов, а она уже начинает выбирать. И вот таким образом у меня женщина как раз открыла массажный кабинет. Уже она и работает по найму, и работает одновременно сейчас. Свой бизнес открыла. Она мне прям прислала сертификат о том, что у нее открылся уже новый косметологический кабинет, где она там делает массаж лица, массаж тела. Но это на Камчатке. У меня чаще всего женщины как раз с Камчатки. Я начинала, когда свой канал вести, я была еще на Камчатке. И еще как побочный эффект у нее налаживается отношение с мужчиной. То есть она входит в свои женские энергии, и, естественно, у нее налаживаются отношения с мужчиной. Он начинает ей помогать. Если раньше он ей не давал денег, то сейчас он сам ей предлагает помощь, и материальную, и моральную, и говорит: так, ну хорошо, тебе нужно сегодня время, все, я тогда пойду с друзьями посижу, а ты тогда это время потратить на себя любимую. Начинает цветы дарить. Он ей предложил на свидание пойти. Они несколько лет вместе, и она мне говорит: Аня, он мне ни разу не предлагал, а тут, говорит, предложил пойти на свидание. То есть у нас начинается новый этап. То есть все вот как в комплексе сразу колесо баланса становится круглым, а не вот таким вот кусочками. Оно же колесо, оно должно быть круглым. А если мы возьмем эти сферы и по баллам, да, разместим, оценим, да, насколько у нас сфера, где 2 балла, где 8 баллов, и получается у нас не колесо, а поломанное что-то. И вот это колесо, оно как раз приобретает гармоничную форму, и человек изнутри становится гармоничным. И, естественно, пространство снаружи тоже гармонизируется, приходит в баланс, и женщина понимает, что такое быть женщиной и вести свой бизнес из женского состояния, из творчества, из удовольствия. Ведь удовольствие – это вот наша вторая чакра свадхистана. И чаще всего, если женщина в энергиях, в низких вибрациях, то у нее свадхистана заблокирована. И опять же идет подмена понятий. Нам хочется секса. Нам хочется много секса, потому что мы не знаем, как получить удовольствие по-другому. И получается, что мы только через секс его можем получить. Но в женских энергиях она понимает, женщина, как быть, даже как почистить зубы с удовольствием, как приготовить кушать с удовольствием, как поесть с удовольствием, как помыть полы с удовольствием. Вот оно, откуда идет удовольствие, из женских энергий, из высоких вибраций. Так интересно. То есть, получается, люди, которые занимаются сексом 3 раза в день, ну, я в частности в данный момент про мужчин говорю, то есть они, получается, ну, мне кажется, это вот как-то, ну, немножко по-зверски, много. Они же сами, египтяне, даже называют себя animal. Они же сами говорят animal sex. То есть вот они нам говорят, что такое секс. Когда мы занимаемся этим 3 раза в день, мы же не накапливаем энергию. Мы ее растрачиваем, а потом мы не знаем, что делать. И нам хочется наполниться, а мы не понимаем, как это. Да-да-да. И нам опять хочется еще секса. И нам кажется, что мы наполняемся, а в результате мы растрачиваем энергию. Да-да-да. Да, поэтому, когда женщина наполнена, ей и секса хочется из других состояний. Да. Она в сексе наполняет мужчину. Да. И получается, что женщина – наша материя, а мужчина – это дух, это космическая составляющая, это наша духовная как раз часть. И женщина, когда в женских энергиях, она материя, она наполняет мужчину, ему хочется еще больше куда-то идти, где-то вот как мамонта, да, как говорится, добыть мамонта и принести ей еще. И вот оно получается, вот этот процесс взаимного наполнения друг друга, когда оба находятся в правильных энергиях, в позитивных энергиях, когда женщина отдает свою мужскую энергию мужчине, а мужчина свою женскую энергию отдает женщине, когда мы встаем на свои места. И тогда
Что такое любовь, опять же, это подмена понятия. Это не тогда, когда ты, женщина, должна вот это, а я, мужчина, должен вот это. Это когда вообще без условий. Когда просто вот ты есть, и я есть. Я в женских энергиях, ты в мужских энергиях. И тут не возникает вопрос, кто чего должен. Оно происходит само по себе. Это вот так же, как... А что такое небо? Да? Небо – это вот оно, вот. Это не вот то небо где-то там неизвестно, ведь небо – это не материя, небо – это воздух, а воздух он везде, он даже во рту, в носу, он внутри нас. Как интересно, получается, это проблема вообще во всем мире. То есть вместо того, чтобы брать энергию из любви, люди берут энергию, вытягивая, воруя, там, манипулируя, врут много, что-то такое делают, то есть провоцируют. То есть, получается, они берут энергию с каких-то низких вибраций. Да, все верно. Вот, и от этого они и страдают, и становятся более злыми, а получаются и злые, и пустые, и без энергии, и без любви. Да, абсолютно Это же верно. везде такой перекос, правильно? Везде, То есть да. знаете, я просто работала тренером очень долго, когда жила в Москве. И вот к нам там всегда приходил такой Леонид. Он был очень богатый мужчина. Ему где-то было 56 или 55 на тот момент. Вот. И он как-то прорывался ко мне на тренировки. У меня очень классные девочки были. В общем, ну там что-то никто на него не реагировал как-то. И он как-то постоянно вот спрашивает, говорит: Виктория, вот с вами так интересно общаться, вот я хочу найти любовь. Я хочу найти любовь, а вот почему-то ко мне тянутся только проститутки. А я говорю: так смотрите, сколько женщин прекрасных. Вот даже я сделала такой опрос, у матерей-одиночек. Вот говорю, если даже мужчина некрасивый, но он к вам проявляется, заботится о вас с любовью, с истинной любовью, заботится о вашем ребенке, ничего не требуя взамен, просто себя проявляет как мужчина. Вы его будете любить? Девочки думали 10-15 секунд. Все, без исключения, сказали: конечно. Через какой-то момент откроется вот эта чакра любви. Вот. Но сейчас его уже нету, он уже ушел из жизни, мне написали девочки. Но так удивительно, вот он так всегда спрашивал: вот так хочу настоящей любви, так хочу настоящей любви. Я говорю: так я даже для вас сделала опрос. Вот все девочки сказали, что готовы любить вас. Вот, их тут, наверное, штук 100, которые нуждаются в мужчине нормальном. Но он так и не начал действовать. Вот он так и возился с проститутками, так и ушел из жизни. Но проститутки забыли о нем сразу же через час после его смерти. Может, еще и быстрее. Вот, а таких много в Москве. Вот я видела таких мужчин. Вот они что-то мудохаются, что-то хотят. И он еще говорил: вот все меня используют, все меня используют. Я еще думаю, такие женщины прекрасные ко мне ходят. Ну, то есть никто бы вас и не использовал. Ну, вот что вы скажете по этому поводу? У меня даже есть практика такая. Научиться любить. Как научиться любить? Практика 3 недели проводится. Первую неделю мы выходим, когда из квартиры, из дома, мы видим любого человека мужского рода, мужского пола, да, мальчик, мужчина, парень, старичок какой-то, бездомный или богатый, за рулем какой-то хорошей машины, или он на велосипеде, неважно. Именно мужская энергия. Мы каждому говорим: я тебя люблю. Каждому. Я тебя люблю. Раскрывается, да, раскрывается. И можно почувствовать, что идет выбор. Вот этого я буду любить, а вот этого я не буду любить. А перед Богом все равны. Он уборщик, а этот директор. А у него 2 руки, 2 ноги. Это мужское тело. Они одинаковы, они внешне абсолютно одинаковы по телостроению. Это биоробот. Наполнение у него внутри, то, которое у тебя. Чем ты его наполнишь, тем оно будет тебе и высвечиваться. И вот так целую неделю. Целую неделю.
я тебя люблю, я тебя люблю, я тебя люблю. Точно так же потом вторую неделю мы говорим женщинам, точно так же. То есть мы принимаем каждого человека такого, каким он есть. Мы не выбираем, потому что любовь без условий, она на то и без условий, что мы не ставим никакие условия, за что я тебя буду любить. Вот ты моя дочь, поэтому я тебя буду любить. А ты не моя дочь, ты чужая, ты чужой ребенок. А что, ты не будешь ее любить? Будешь. Через тебя говорит Бог. Бог это опять же тоже не человек. Это пространство, это чувство, это и есть любовь. И третья неделя мы говорим сами себе в зеркало, где-то в отражении себя увидели, сами себе говорим: я тебя люблю. Вот такой, какая ты есть, я тебя люблю. И после этого через 3 недели человек меняется. У него уже отпадают эти условия, желание разграничивать, разделять. Потому что здесь все едино. Все есть божественная составляющая. Бог создал нас по образу и подобию своему. То есть мы все едины. Это как капля в море, капля в океане. Если мы из океана возьмем каплю, что капля перестанет быть океаном? Нет, она также остается океаном. А нас вот как много. Мы все капли в этом океане, мы все божественная составляющая. Мы все океан, мы все Бог. И когда мы предстаем перед Богом, там нет статуса, там нет директор, миллионер, сапожник, портной, мама, бабушка, отец, сын. Там есть просто божественное существо, и все. То есть, получается, этому мужчине можно было прожить совершенно другую жизнь, Конечно. если бы он просто начал о ком-то Дарить. заботиться Да. искренне, да? Да, Вот. так оно и происходит, да. У нас есть моменты, да, когда нам чего-то не хватает. Вот нам не хватает любви, то же самое, да, нам не хватает заботы, и что мы делаем? Мы ищем это снаружи и пытаемся залатать дыры другими людьми. Точно так же и те другие люди ищут точно таких же, как мы, и латают нами свои дыры. И в результате получается конфликт. Я хочу у тебя взять заботу, а ты мне ее не даешь. А он точно так же, а я у тебя хочу, а ты мне не даешь. А как же баланс брать-давать, да? То есть, чтобы получить, попробуй сначала отдать. Как только ты начинаешь отдавать, и это тебе возвращается, закон бумеранга. Это же и есть закон Вселенной, закон сохранения энергии. Как только ты начинаешь раздавать, как Wi-Fi, если ты получила Wi-Fi, ты уже можешь пользоваться интернетом? Можешь. Вот так же и любовь. Ты раздаешь ее как Wi-Fi, и в результате к тебе приходят люди с таким же наполнением, как и ты, которые не берут у тебя, а также отдают тебе. И вы друг другу отдаете, и уже получается, вы начинаете и брать, и отдавать. И вот этот процесс взаимообмена, он происходит автоматически. Мы уже не ищем никого, у кого бы взять. Они приходят к нам сами, потому что мы даем. И эти люди приходят также к нам. Шикарно. Вот у меня есть друг в Москве, он с молодых лет, он болеет диабетом. То есть он на инсулине сидит с молодых лет. И я как-то общалась с ним, он говорит: ты знаешь, Виктория, меня мама никогда не принимала. То есть вот она меня хочет видеть таким накачанным, спортивным, приехал на джипе, дал деньги и все. Вот. То есть и получается, вот это, наверное, программа нелюбви и непринятие материнское, да, вот ребенка, оно, наверное, туда и толкнуло, что вот он очень рано заболел диабетом. То есть, ну, он выпивает, конечно. Вот вообще алкоголизм, вот причина алкоголизма, вот наркомании. А так, если посмотреть, вообще любая проблема, любая зависимость, опять же, это же зависимость. Инсулинозависимость, алкоголизм, наркомания и очень страшная зависимость, зависимость от человека. И это же тоже все к абьюзу опять же приводит. Зависимость... Причина зависимости.
Тут все равно. Любая проблема сводится к тому, что я не люблю себя. А родители нам показывают, родители как раз-таки нас учат любить себя через негативные моменты чаще всего. То есть родители – это самые близкие и самые первые люди, кто больше всего нас погружает в негативное состояние, для того, чтобы мы увидели баланс, чтобы мы как раз-таки благодаря этому негативу увидели позитив и начали выбирать позитив, начали выбирать себя, начали выбирать любовь. И я сама думала, что меня мама не любит, мы с ней всегда ругались, и мне хотелось от нее какой-то другой любви, как будто бы она любит меня не так, как хочу я, но она-то любит так, как она умеет, как ее научили ее родители, как ее научили родители ее родителей. То есть я принимаю маму такой, какая она есть, и я смотрю, где ее проявления любви такие, да, то есть она любит меня так, как она умеет. А я должна научиться для себя любить себя так, как я хочу себя любить. Как только я научилась любить себя, как я хочу, я смогла эту любовь показать маме. Я смогла любить ее так, как я хочу любить кого-то. И так, как я хочу, чтобы меня любили. И я начала ее первой обнимать. Я начала первой ей говорить: мамочка, я тебя люблю. У нас никогда не было с ней такого. Мы никогда с ней не говорили друг другу вот эти слова. Слушай, но вот такие же проблемы у 95% наших женщин. Да. Вот почему? Потому что, видимо, когда мы росли, наши мамы строили коммунизм, где показывали фильмы непонятные, то есть везде подмена ценностей жесткая. Была подмена ценностей, да, но человек, когда приходит на эту землю, как нам говорят, родители не выбирают. Очень интересная программа, негативная, да. Что значит родители не выбирают? Как раз-таки мы и выбрали этих родителей. Мы выбрали их для того, чтобы научиться жить в этом мире, получить опыт благодаря этим родителям. Ведь без этих родителей мы были бы совсем другие, и мы не знаем, какие бы мы были. И родители нам в первую очередь показывают не так, как мы должны себя вести, а так, как чаще всего не надо делать. Вот посмотри на меня и не делай так. Потому что чаще всего как раз-таки, да, вот эта негативная составляющая, меня родители не любят, обида на родителей. А обида на кого в первую очередь? Родители – это наши старые версии, наши предыдущие версии. Да? Мы – это улучшенная версия наших родителей. Наши дети – это улучшенная версия нас. И мы учимся и у своих родителей, и у своих детей. И одновременно мы же являемся учителями и для своих родителей, и для своих детей. И когда меняемся мы сами, то меняется наше окружение, в частности, и родители меняются, и дети меняются. И когда кто-то говорит: да, он никогда не поменяется, то есть ты не веришь в сам себя, ты не веришь, что ты можешь измениться. Ведь чаще всего, почему слово «измена», да, если мы возьмем это слово «измена», почему люди изменяют друг друга? Потому что они хотят измениться внутри, только они не знают, как это делать. Поэтому они изменяют внешний мир. А как говорится, пока мир ждал, когда изменимся мы, нет, как эта фраза? Пока я жду, когда изменится мир, мир ждет, когда изменюсь я. Все, как только мы меняемся сами, мы сразу начинаем замечать изменения вокруг. То есть позитивное мышление, очень интересное такое понятие. Когда мы выбираем другое мышление, когда мы выбираем думать позитивно, то мы в любом негативном моменте можем найти позитивное что-то. В любой даже самой худшей ситуации мы можем найти что-то позитивное для себя, что-то лучшее. И когда мы меняем свое мышление, когда мы меняем внутри себя свои те самые клеточки, из которых состоит наше тело, тело же обладает очень
классной функцией регенерации. Ведь если мы порежемся, мы же не сидим и не говорим вот так: я хочу, чтобы ты зажила, я хочу, чтобы ты зажила. Да? Мы просто наблюдаем, как порез сам заживает. Через какое-то время тело восстанавливает само себя. И оно точно так же восстанавливает само себя во время болезни. И как только человек заболевает, у него почему повышается температура? Потому что тело вырабатывает энергию, оно начинает бороться с инородным внутренним телом, да, с этим вирусом, и запускается процесс регенерации, поэтому повышается температура тела. А мы что делаем? Мы сразу глотаем таблетки, чтобы понизить температуру, мы сразу глотаем антибиотики. То есть первые 3 дня, как минимум, нам нужно дать возможность телу восстановить себя. Если за 3 дня оно себя не восстанавливает, тогда можно какие-то использовать дополнительные средства, да, но вот антибиотики — это прям самое последнее, что бы я посоветовала, потому что они убивают иммунную систему человека. А если убивается иммунная система, то что такое иммунная система? Это страж, это охранник нашего здоровья. И он как раз-таки во время вируса борется с этим вирусом, а мы его еще и убиваем. И в результате, чем больше мы принимаем антибиотиков, тем больше человек начинает болеть. То есть вот она идет разбалансировка тела и мышления. Мы не понимаем, о чем нам говорит наше тело. Нам лучше как раз-таки полежать, поболеть, когда... Почему человек заболевает чаще всего, да? И вот его прям укладывает в кровать, потому что он слишком много на себя берет. Ему нужно отдыхать. И тело уже говорит: так, все, давай полежи, отдохнем. Вот у нас тут вирусняк небольшой, нам нужно отдохнуть. А ты подумай, где ты не туда пошел, не в те двери вошел, не так отреагировал, да? Негативно, агрессивно, опять же, агрессия, да, она же внутри нас сидит. Мы сами себя убиваем этой агрессией. Сами на себя, получается, когда мы себе что-то запрещаем, когда вот хочется купить себе какую-то безделушку, да, что-то такое иррациональное, но вот я хочу, душа хочет, просит, а ты такая: нет, нельзя. А почему нельзя? Почему? Ну возьми, купи, порадуй сам себя. И все. И вот это же скрытая агрессия. Мы сами себя игнорируем, желание своего тела, желание своей души. И все. 1, 2, 3, 4, 5, 10 раз. И где-то в каком-то месте внутри собирается сгусток вот этой агрессивной, негативной энергии. И что получается? Либо тромб, либо какая-то опухоль. Сначала она доброкачественная, потом она превращается в злокачественную. Чем больше мы себе запрещаем, чем больше мы себя ограничиваем, чем больше мы не выпускаем себя в этот мир, тем больше, естественно, эта опухоль разрастается, потом идут метастазы, да, все это оттуда. Шикарно. В преддверии Нового года, что бы вы хотели пожелать моим зрителям дорогим, вот для того, чтобы в следующем 2026 году быть более счастливыми, более радостными, ну, собственно говоря, все, что надо, это для жизни. 2025 год под цифрой 9. Девяточка – это цифра мудрого старца. И это энергия обнуления и завершения всего старого, всех старых циклов. И следующий год под управлением 10-й энергии, колеса фортуны. Этот энергетический код, который позволяет нам полностью изменить свою жизнь в корне. Вот сейчас, последние дни, прям можно сесть и выписать все, что в этом году мне мешало идти во что-то новое, где я сама себе что-то запрещала, где я сама себе ограничивала, где я хотела что-то сделать, но не пошла туда и до сих пор жалею об этом. Прям выписать. И рядышком прописать: я разрешаю себе это сделать, я позволяю себе такой быть.
прям разрешаю, позволяю, я вижу себя вот такой, я чувствую, что я это уже сделала. И войти в этот Новый год с обнулением, вычеркнуть все эти старые программы в себе, прописать эти новые, прям с этими новыми программами войти в этот Новый год, и колесо фортуны подхватит вас, это однозначно. Доверять себе, своим желаниям, своему состоянию и просто расслабиться и жить в легкости. Женщина – это все-таки замедление. Это замедление, расслабление, это не спешка, это не суета. И даже если вам хочется мужчину подогнать, посидите, подождите, досчитайте до 10, он сам все сделает. Пусть его мужская энергия будет с ним, не забирайте ее. Живите в ваших женских энергиях. Пусть женщина в женской, а мужчина в мужской. И вы увидите, как мужчина раскроется. И вы сами посмотрите, ого, а он никогда таким не был. А он что такое может делать, когда вы просто будете сидеть и пить чай. Знаете, как глаз циклона, есть такое понятие, мне очень нравится этот эффект глаз циклона. Когда вот так циклон, он крутит дома, коровы, там лошади крутятся, машины, да, а внутри светит солнце и внутри тишина. И вот женщина, она внутри, а мужчина, вот он вот такой, это ему нужна суета, ему нужна сила, чтобы куда-то бежать. А женщина, ей вообще ничего не надо, ей нужно просто быть в этих своих энергиях, и она этим самым заряжает своего мужчину. Спасибо вам большое, мои дорогие зрители. Координаты Анны я оставлю под видео. Обращайтесь к ней. Невероятно интересно общаться. Спасибо вам большое. Ну, я надеюсь, что мы с вами скоро увидимся. Увидимся обязательно. Спасибо. Мне тоже было очень приятно общаться. Очень было волнительно и приятно. Спасибо.